Конкурс красоты среди женщин военных провели в Старобельске накануне Дня защитника Украины. Восемь участниц из разных регионов страны сменили униформу на вечернее платье и вышли на подиум практически с передовой. Участницы конкурса демонстрировали наряды, таланты и способности. О самых ярких моментах праздника расскажет Владислав Кровец. Накануне Дня защитника Украины прошла праздничная программа «Слава героиням». Второй раз подряд мероприятие организовал гражданский корпус. Эти восемь участниц служат вместе с мужчинами и, несмотря на условия, в которых приходится жить, остаются нежными хранителями домашнего очага. Женщина, к сожалению, в сегодняшнее непростое время находится возле мужчины рядом. То есть они служат, выполняют те же боевые задачи, как и мужчины. Это и пограничники, и гвардия, и полиция, и Министерство обороны. И мы хотим показать, что благодаря женщинам мужчины становятся еще крепче, еще выносливее, ну и так далее. Перед началом конкурса девушки переживают, потому что времени на подготовку было мало, а выступать придется перед полным залом. Если честно, я готовилась буквально за пару дней, Зготувалася, би це е, з роботою. Там періодично працюю, періодично там пишу якийсь текст, періодично там вибирала якісь нам плаття. Підготовка у нас була три три репетиції, а, ну можливо, так трішечки замало, ну але настрій такий е, бойовий, може, я не знаю, як сказати, бойовий так. Бо я сьогодні представляю управління патрульної поліції і маю це зробити. достойно. Девушки показали, что они не только несут службу в рядах вооруженных сил, нацгвардии и полиции, но умеют вкусно готовить, заниматься творчеством и рукоделием. Ешьте сало, будет сила, да что там не говорили про холестерин в крови. Вы не верьте той брехни. Приветствую. Ті дівчата, яких ви бачили сьогодні на сцені, вони дійсно героїні. тому що деякі залишають дома. Ви бачите, трьох маленьких діточок. Хтось навіть покинув теплу Грецію, щоб приїхати саме сюди захищати свою батьківщину. Одної з дівчат вона стала говорити про це на сцені. Загинув чоловік. І вона сказала: Я піду міс... замість цього чоловіка. Конкурсантки пользуються можливістю сфотографуватися в красивих нарядах. Відскорі їм предстоїть знову надіть форму і далі нести службу. Владислав Кривець, Роман Царєвський події.